А актриса Дарья Мороз, разведясь с супругом, режиссером Константином Богомоловым, ушла с головой в работу, а также посвятила себя домашним хлопотам. Она начала ремонт в новой столичной квартире, расположенную в Гагаринском районе. Апартаменты в строящемся доме 35-летняя актриса приобрела еще до того, как рассталась с мужем, 2 года назад. На столь крупную покупку Мороз решилась из-за 8-летней дочери Анны, чья школа теперь находится недалеко от нового дома. Лишь несколько месяцев назад Дарье вручили ключи от квартиры. Сейчас актриса лично контролирует ремонтные работы, которые должны подойти к концу в начале весны следующего года. Ревизия на стройку. Анна Константиновна свою будущую комнату одобрила, рассказала Дарья Мороз в своем инстаграме, опубликовав совместное фото с дочерью на фоне нового жилья с пока еще голыми стенами. Подписчики Дарьи надеются, что в скором времени актриса продемонстрирует снимки интерьера нового жилья. Пока неизвестно, помогает ли бывшей супруге Богомолов с ремонтом. Многие этого не исключают, ведь несмотря на расставание, Дарье и Константину удалось сохранить теплые отношения. Бывшая супружеская чета даже продолжает работать вместе. Так, в начале осени режиссер начал работать над сериалом под названием «Содержанки», в котором Мороз досталась одна из главных ролей. Супруги развелись после 8 лет брака. Слухи о проблемах в личной жизни Дарьи Мороз и Константина Богомолова начали появляться еще в марте, однако они не торопились комментировать информацию подобного рода. Лишь в конце сентября стало известно, что актриса подала заявление на расторжение брака в Пресненский суд столицы. Причиной развода, по сообщению близкого окружения Мороз и Богомолова, якобы стала угасшая страсть. Напомним, в середине нулевых Дарья состояла в отношениях с режиссером Андреем Томашовским, который ради актрисы оставил жену и маленького ребенка. Спустя некоторое время чувства между Андреем и Мороз угасли, и пара поспешила расстаться.